Все, снимаем лифт. А, это городские линии какой-то. О, нифига себе, трамвай. Да, выделяем. О, сиденье. О, давай сюда. Хотя... Ладно, пошли туда. О, чистенькая. А, это Минск, Беларусь отправился. Осторожно, дверь зачиняется. Уважаемые пассажиры, в момент профилактики острых респираторных инфекций рекомендуется использовать сроки обороны кожного дыхания при старании пациента. Издевательство над нами, правда? Будьте здоровы и приятных вам полетов. А, еще даже 16 лет. Прикольно. Наступный прыгунок. Вова. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, в момент профилактики острых респираторных инфекций рекомендуется использовать сроки обороны кожного дыхания при необходимости дыхания пациента дистанции в 1,5 метра. Будьте здоровы и приятных вам полетов. О, смотри, ласточка. Горик. Ласточка еще стоит.